Дорогие друзья, мы начинаем нашу ежемесячную встречу, которая происходит в самую последнюю среду месяца, уже много-много лет. И сегодня 31 августа, завтра 1 сентября, и мы ее посвящаем началу нового учебного года. Ведь все из нас учились в нашей школе. Сейчас пойдут дети, внуки, правнуки в школу. Все мы связаны с этой школой. И самые лучшие воспоминания у нас это школьные воспоминания. Встречи, первая любовь, танцы, ну все. Школа нас воспитала и дала нам дорогу в будущее, свою большую каждую жизнь. Ну, я напоминаю, здесь много новых пришедших. Придут еще, будет полный зал, что мы здесь ничего многого не говорим. Надо говорить, когда вы ходите сюда, я такая-то калининградка, окончила нашу калининградскую школу, или что-то еще, писать стихи начала тогда-то, в юности, в зрелом возрасте, в пенсионном возрасте. Ну и хочу вам прочитать то-то, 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 или спеть то-то, то-то, то-то. Одно-два стихотворения или одну-две песни. Потому что желающих еще будет очень-очень много. Это как бы у нас всегда здесь бывает народная встреча. Я ее не планирую, тему объявляю, пишу эту тему в газете. Ну, и на последней встрече всегда вам объявляю, когда, как она будет называться и когда она будет. А вы уже вот пишете, работаете, готовитесь. Я знаю, многие из вас даже вот за один вечер перед тем, как вот Ирина Васильевна всегда пишет свое стихотворение. Ну, кто желает начать нашу вот эту встречу, рассказать в стихах и песнях о своих школьных годах. Так, ну, раз то все молчат, я начну с патриарха нашей литературы, члена Союза российских писателей, собирателя народных талантов, правильно, детских, Авраменко Николая Никифоровича. Единомышленники. С 1 класса два Андрея, Лукин и Фомин за одной партой сидят, на пятерке учатся, одни и те же книги читают, все время вместе с утра до ночи. Единомышленники, говорят они в школе. Но из 10 А класса, где учатся два Андрея, как гром среди ясного неба пронеслась по школе неправдоподобная новость. Два Андрея разругались и разошлись, как море корабли. Встревожилась вся школа, и учителя решили узнать, в чем дело. Он признает и читает Библию, а я ставлю на научные точки зрения, внес ясность Андрей Фомин. И потому изучением Библии займемся всем классом, сказал, как отрезал руководитель 10 А класса. Сначала изучение Библии было как не классное чтение, но когда каждый прочитал Библию от корочки до корочки, вокруг Андрея Лукина собрались желающие изучать Библию при библиотеке. И Андрей Фомин сказал Андрею Лукину: у меня Библия вызвала живой интерес. Я согласен искать и найти через Библию Бога, и прежде всего в сердце моем. И пусть я не знаю множество языков, но через Бога в сердце моем я смогу увидеть каждого человека как творение Божие и верить, что в плане Божьем таится шанс спасения людей от погибели. Ибо нет другого имени под небом, данного человеком, которым бы надлежало нам спастись. Деяние 4:12. Иисус Христос, мой любимый герой. Андрей Лукин обнял Андрея Фомина и растроганно сказал: благодарю Бога, что Он открывает нам глаза на истину, каждому по-своему. Как говорится, большое видится на расстоянии. Спасибо. У тебя какое-то было стихотворение там ты сочинил?
Стихотворение вот совсем. Стихотворение, которое написал сегодня? Да. Пожалуйста. Я так скажу, что у меня вот 1062 блокнот за 50 лет, и сейчас у меня уже что не то, что вижу, то и брежу, а что есть на самом деле, то я и пишу. И вот что сегодня написал здесь, какая обстановка, какая атмосфера. Не ищи плохого, себя будешь видеть, что ты ради Бога никого не обидел. Молодец. Германа Петровича, как бы сказать, души состояния. Спасибо, дорогой. Ну, кто еще готов? Так, давайте. Так, назовитесь, куда посмотрите. Карыбина Маргарита Сергеевна. Родилась в 1936 году в городе Вологда. Окончила Вологодский пединститут, факультет иностранных языков, немецкий и английский в 1959 году. Работала учителем немецкого и английского языков в городе Кадников, Вологде и Калининграде. В Калининграде с 1963 года. Педагогический стаж 54 года, а именно в Калининграде 50 лет. С августа 2013 года на пенсии. Посещаю клуб начинающих писателей Калининграда в библиотеке имени Маяковского. Сегодня я хочу вам прочитать то, что я написала в 4-й школе. 4-я школа в этом году будет отмечать свой 70-летний юбилей. Я не знаю, мне не сказали, когда они будут отмечать, но в этом году скажут сообща. В 4-й школе. Как много пройдено дорог, как много пережито. Я помню все, ничто не позабыто. Вот бегают мальчишки с пеналами и книжками, спешат в свой класс с тетрадками под мышками. А девочки в сторонке дорогу уступают, мальчишкам не мешают и спор не затевают. Учителя их в классах ждут, задания раздадут, внимание прилежание от учеников потребуют. Вот идет директор, он как судья, ему подвластны все, ученики, учителя. Чтоб порядок в школе был, директор строг, ученикам всем на урок, посторонним за порог. Всех ребят района вот уж 70 лет учит 4-я школа, и равных ей нет. Сколько выпусков отличных совершилось здесь, много умных, симпатичных специалистов есть. И рабочих, и ученых, и инженеров, и военных, и писателей отменных обучали всех. Свою школу они любят и гордятся школою. Учителей не забывают, как мать любимую. Помнят всех, как кто их учил, уму-разуму наставлял, без внимания никого никогда не оставлял. Так вославим кладезь знаний, педагогов первоклассных, гордость всех учителей, выпускников прекрасных. Пусть живет 4-я школа долгие года. Ученики ее любили, не забудут никогда. Спасибо. Хватит. Спасибо. Ну, это на будущее мы шаркуем. Да. Ну, давайте. Елена Богунова, давайте сюда. У нее очень прекрасные стихи. Она давно-давно не было у нас, а теперь вот снова появилась. Здравствуйте всем. Богунова Елена, уроженка Калининграда, пишу с 35 лет. Школа номер 1. Про школу стихов, к сожалению, нет. Я прочитаю стихотворение «Чистота» и песня Павла. Чистота. Летний вечер нахмурился тучами, серо-белые в небе холмы, верхний слой обрывается кручами из предплечья небесной сумы. Серп луны собирается с силою, бледный свет проникает с небес. Бог нам светло сказал: я вас милую, будь вы грешные или же без. Вам открыто окошко небесное, потаенные наши места, и излилась на землю воскресная чистота, чистота, чистота. И песня «Полынь». Наверное, так ассоциируется эта трава в моем понимании, я так думаю. Запах полыни, ведь это же сладость, сладость росы на лугах, сладость всей силы, несущей нам радость, сладость покоса в стогах,
Сладость от каждой крупинки землицы, сладость от капель дождей, сладость проросшей весной пшеницы, сладость от счастья детей. Горечь полыни, всемирная горечь, горечь всех войн на земле, горечь потерь, материнское горе, горечь разрухи в селе, горечь лесов, что сгубили невольно, горечь горящих лугов, горечь души, говорящей довольно, горечь несущих оков. Терпкость полыни, ведь это же гордость, гордость за наших отцов, гордость за всех, в ком проявлена твердость, гордость военных бойцов, гордость за матушку нашу Россию, гордость за всех матерей, гордость за жизнь великую силу, гордость зеленых полей. Спасибо. Спасибо. Видите? Так, кто еще желает поднимать мне? Так, Анастасия, давай, не будешь читать? Почему? Почему? Ты что? Здравствуй. Давай готовься. А? Так, Людмила, выходи сюда. Представься, как положено там. Я сибирячка, закончила Новосибирское медучилище, фельдшер общего профиля и заочный университет биофак. Проработала 40 лет на скорой помощи, на фельдшерских и врачебных вакантных должностях и биохимической лаборатории несколько лет. Ну, а стихи я стала писать, когда ушла на пенсию, стала пенсионеркой. Да, но я еще воспитала 2 сыновей, как мать состоялась. У меня двойняшки, через 5 минут оба. Вот. И в основном-то детьми я хвастаюсь. Не собой, а детьми. Они оба закончили прекрасные вузы. В школу здесь, в Калининграде, а поступил золотой медалью. Первый сынок на 5 минут, который раньше родился, закончил физико-технический институт в Москве. Это самый сильнейший вуз в Москве, который котируется и не пересдается за границей. Второй вуз, параллельно с 3-го курса, он учился параллельно в 2 вузах. Закончил финансовую академию при правительстве. Вот. А второй сын архитектурно-строительную академию и уже когда закончил 2-й экономический факультет университета. Вот в основном я детками. Ну, я, значит, часто им очень помогала в учебе, я жила только этой жизнью. А с пенсионного возраста стала писать сама стихи. Вот. И стихи, юмореские рассказы. И вот как-то вот развиваюсь немножко, да. Сейчас я прочитаю стихотворение, воспоминания про школьные свои годы. Мы сидели с Володькой за партой, парту мелом делил он со мной. Кляксы ставил в моем тетрадке, за косички дергал порой. А на вечере в школе дружочек обещал меня отлупить, если кому-то из наших мальчишек разрешу я себя проводить. Ну, конечно, Володька боялся, что я с ним не буду дружить. И на вечере в школе признался, без меня он не может прожить. Школьные годы давно пролетели, вышла замуж, и детки росли. Вдруг из Дальней Сибири письмо для меня от Володьки пришло. Вот уже лейтенант, но еще не успел я жениться. Я так долго твой адрес искал. Если хочешь со мной породниться, приезжай. О тебе только думал и ждал. Отвечать я ему не хотела. Ну зачем? У меня же семья. Но на сердце тревожно мне стало. Неужели вправду так любит меня? Через год мне друзья сообщили, что Володьку вчера хоронили. Под Кабулом погиб он в Афгане. И осталась лишь мать, вся в печали. На скамейку моря присела, на морскую волну вся смотрела. И, рыдая, коляску качала. Я, Володька, тебя вспоминала. Спасибо. Ну, у нас пришел доктор наш, вот заслуженный доктор Российской Федерации, Евгений Григорьевич Караход. Мы с ним недавно, месяц назад, были в туристическом поездке. На Бальгу ездили. Как он там читал у памятников стихи? Давайте. Что-то говорить надо или не надо? Стихи. Что? Ну, стихи надо говорить. Все. Нет, расскажет, он Нет, он знает, что говорить, он знает. Ну, вы все меня знаете. А там в телевизоре не знаю. Да, ну вот.
Все там, Господи, кого снимать? Сегодня разговор о школе, о учебе. Я хочу вас познакомить с одной зарисовкой, связанной с учебой. Это тоже школа. Летом 65 года прошлого века я учился в Москве, в Центральном институте усовершенствования врачей. Все иногородние слушатели размещались в общежитии на улице Поликарпова, неподалеку от Боткинской больницы. В комнате, в которую попал я, проживали веселые ребята. Толя Колодкин из Ярославля, Мишка Рабкин из Куйбышева, Вовка Горбуз из Херсона. Все мы были со своими заморочками. А посему наше совместное проживание было очень интересным. Вовка Горбуз, к примеру, был страстным любителем пива. А посему привез с собой в Москву полчемодана великолепных вяленых лещей. И иногда даже почивал нас ими. Однажды, жарким воскресным днем, мы всей компашкой отправились в Серебряный Бор. Позагорать, покупаться в Москва-реке. Так вот там, в местной кафушке, Вовка Горбуз наспор под аккомпанемент своего любимого леща выпил аж 9 кружек жигулевского пива, и это за какие-то 40 минут. Мы думали, он лопнет, а нет, курилка вышел. Там же он поведал нам забавный случай, связанный с пивом. Однажды они с приятелями, семьями отдыхали в Сочи. В один из дней, накупавшись и загоравшись сласть, под вечер пошли домой. А проживали они по тем временам неподалеку от ботанического сада, в частном секторе, по известным тогда тарифам, рубль в день койка. Когда они подошли к курортному проспекту, у московского цирка Шапито увидели множество людей, ожидавших представления. «Хотим в цирк! Хотим в цирк!» – закричали дети. Ну что, в цирк так цирк. Ну, увы, в кассах билетов не было. С большим трудом они с рук купили 4 билета. Ну вот что, девчонки, вы идите с ребятишками в цирк, а мы с Владимиром подождем вас здесь, сказал его приятель Василий. Знаем мы, как вы будете ждать нас. Небось, пойдете пиво лакать. Ехидно бросила его жена Мария. Ну что делать, Машенька, такова наша участь. Женщины с детьми в цирк, а наши приятели перешли через дорогу к пивному киоску, где топталось множество мужиков. Выстояв длинную очередь, взяли по 4 кружки пива, расположились за высоким столиком с крупной под мрамор столешницей. Холодное пиво ласкало душу, настроение у приятелей было прекрасное. И когда они сушили по 2 кружки, от цирка через дорогу к пивному ларьку подбежал клоун в огромных ботинках с загнутыми носами, с красным приклеенным носом, румянами на щеках, в нелепом цилиндре. Он заметался между столиками. Увидев парней, подошел к ним. «Мужики, кружечку пива не уступите?» Василий тут же подвинул ему кружку пива, и она мгновенно исчезла в бездонной утробе циркового. «Скажите, а вы Никулин?» Никулин, а еще одну можно? Василий дал ему и вторую. Она последовала за первой. О, мужики, спасибо, уважили. А может, со мной в цирк? Ну что ж, можно в цирк. Пиво выпито, женщина на представлении. И они пошли в цирк. Подошли к длинному брезентовому рукаву, через который на арену цирка выносили цирковой реквизит, вывозили животных. После яркого солнца здесь было сумрачно. И Никулин, чтобы приятель не споткнулись и стоявшие предметы, взял Василия за руку. Васька схватил руку Володи, и они стали цепочкой продвигаться вперед. Вот и занавес. Никулин распахнул его, и они оказались на ярко освещенной арене. Никулин вышел на центр, хлопнул в ладоши, крикнул «Есть!» и поднял над головой руку с 3 растопыренными пальцами. Оркестр грянул в тушь,
Раздались бурные аплодисменты. И здесь, сквозь бурю оваций, приятели услыхали детский голос. «Мама, мама, смотри, вон наш папа!» Друзья заметались по арене, подбежали к невысокому барьерчику, перемахнули его и очутились в зрительном зале. Служащие тут же усадили их на стулья. Оказалось, этой гротескной ситуации предшествовала сцена, в которой Никулин со своим партнером разыгрывали алкашей. И очень и искали третьего для распития, но тщетно, так и не нашли. И тогда Никулин в сердцах бросит: что ж, если здесь нет деловых партнеров, найдем в другом месте. И нашел. Высокий, худой, как жерть, Василий, маленький, пузатенький Владимир, в сланцах на босых ногах, в шортах, в майках оказались настоящими героями представления. И когда все закончилось, и они воссоединились со своими благоверными, Валентина, жена Владимира, бросила: «Но, мужики, вы опозорили нас, а с тобой, Вовочка, я никогда и никуда больше отдыхать не поеду». Аплодисментов не дождался. Ладно. Вот что значит сидят не любители пива. Ну и в заключение о времени. Сегодня самая главная ценность для людей нашего возраста, короткое стихотворение, посвящается времени. Как мчится время, не догонишь. Год пролетел и не видать. А жизнь, как прежде, интересна. Жизнь хороша, ядрена мать, когда есть цель и есть надежда увидеть тех, кто сердцу мил, с кем годы молодости славной и хлеб ломал, и водку пил, кого любил в порывах страсти, кого смертельно ревновал. И даже тех, кто в дни ненастья меня трусливо предавал. Промчалась жизнь, расставив точки. Сегодня ясно, кто есть кто, да другие. Были славные денечки, но жизнь не кончилась еще. Спасибо.